только за один последний год вот мы имеем смертей, трупов, пенитенциарных систем. Материалы, отснятые в местах лишения свободы. Вы спросите, каким образом, я вам скажу, скажу, конечно, нелегальным образом. Потому что эта сфера находится в области партизанской войны против системы. Поэтому все эти снимки, снимки и видео нелегальны. Так вот, после этого, после ряда успешных пресс-конференций, акций, когда было снято руководство, так как они ничего не могли противопоставить снимкам нескольких десятков людей с кровоподтеками, ушибами, со, слом... со сломанными ребрами и так далее. Госдепартамент начал подавать в суд на журналистов, которые вмешиваются в его дела, на пресс-агентство, в том числе Униан, которые дают нам информационную площадку для наших действий, для высказывания нашей информации. И поэтому мы прибегли к последнему плацдарму, к последней инстанции, которая у нас есть, это улица. Потому что все остальное они забирают под себя. Мы вышли на улицу для того, чтобы сказать здесь открыто о том, что... Колония номер 97, Донецкая колония. Регулярно избивают заключенных, даже есть трупы, есть люди с инсультами и прочее, прочее, прочее. И именно оттуда пошла вот эта тенденция подачи в суд на журналистов. Родчин недавно так и озвучил, зам департамента Донецкого департамента, так и озвучил, если к нам сунутся журналисты, мы подадим на них в суд. Так же, как подали недавно на Унианы там, и на РИА Новости. Вот. Дальше. Это ЗВК-58. Совсем недавно там, э, после избиения, испытанных на ЗВК-58, на территории пожизненного заключения. Причем человек не был осужден на пожизненное. Этот человек был, у него, было, у него был первый срок, это Демченко Владимир Николаевич. Для того, чтобы его бить на его жалобы на здоровье, его перевели в сектор пожизненного заключения, что само по себе уже является нарушением и избили до такой степени, что после этого мы начали давить на то, чтобы его вывезли на 98-ю колонию в больнице, и там он умер. Хотя 98-я колония заявила, мы не несем последствий за эти пытки, за эти вот синяки, отбитые почки, желудок, сердце и все, с чем он к нам приехал, потому что он таким приехал в 58-й. И они ему установили освобождение, актировку. Он должен был в четверг на прошлой неделе выходить, но во вторник он умер, так и не успел освободиться. Последний еще один пример, это Александр Владимирович Войтенко, это СИЗО города Сумы. Человек, который заехал на изолятор, на сумской следственный изолятор, 97 килограммов, через пару месяцев, пару-тройку месяцев он весил 50 с чем-то килограмм. Его заразили гепатитом С и довели вот. до неправильным, сознательно неправильным лечением, да, до да, сахарного да. диабета. И теперь попол... Петр Евгеньевич, это главврач Сумского следственного, Сумского департамента исправления наказаний, исполнения наказаний. Он настаивает на том, чтобы его ни в коей мере, ни в коей степени не вывозили на горбольницу, где только и есть эндокринолог по специфике его заболевания. И его сознательно удерживают на санчасти СИЗО города Сумы, где есть только фельдшер и дерматолог. Ветеринар и дерматолог больше никого, человека, специализирующего, все по его наболеваниям там даже нет. То есть человека сознательно там убивают. Реальная ситуация с тем, что люди не дают медицинскую помощь э, вот, в основном учреждении, это в Европе приливается до катавания. И також хочу сказать, что, как уже этот скандальный сюжет Константина Усова, то там, в вот, частности, изначала, что это была ситуация с лукьяневским сезоном. То есть это сезон... Злочинці. І відповідно, це може бути невинна людина. І так як уже в Україні були ситуації, коли по якомусь маяку сідало там близько 30 людей. Потім цей маяк зрозумів, що це було його вбивство, але ці люди продовжували сидіти. І ось ці люди продовжують сидіти в таких умовах, проти яких ворожи сьогодні сюди протестувати. Тому що коли ми бачимо Європу, коли ми бачимо захід, коли ми бачимо, що там виправні заклади, вони дозволяють людині після того вийти і лишитися людиною. В Україні зберігається така система, що понітенціальні заклади вони являються не виправною системою, вони являються системою знищення людей. Будь-яка людина, яка потрапляє за грати, вона потрапляє в сізо і відправляють туди, щоб її знищити її вбити, звинувати її життя. Відповідно. Це є система просто знищення громадян, і це є неприпустимо. Ми сьогодні протестуємо тут проти того, що людей зловільно просто відправляти туди як в концтабори для того, щоб просто під шантажем перебування там вже з них вбивати покази, ламати їм життя і їх цим залякувати. Доки це буде тривати, це є неприпустимо. Зокрема, здається, він старше згадував, що те, яким є тюрма в країні, те от показує, який є рівень життя в цій країні загалом, тому що це є просто показує те от ставлення цієї системи. Правоохоронної загалом державної влади до того, що вона робить з громадянином, який оступився. І відповідно, якщо в системі інтересельних закладів людей убивають, значить ця держава вона не знає того, що громадян є права. Вона розглядає їх як ворогів. Будь-який громадянин, який порушив будь-який закон, особливо це політичні в'язні, він має бути знищений. Для цього він поміщається в ці от в СІЗО, в ці тюрми, де повністю порушено всі їхні права. І де просто їхнє життя знаходиться під загрозою. Відповідно, ці тюрми СІЗО вони перетворюються просто на фабрики смерті, де вбивають людей, чи, чия вина є недоведеною, де вбивають людей, чия вина приписана їм підкатуваннями, і де вбивають е, навіть просто людей, які чинили якісь димне правопорушення. Вони б мали відсидіти там 5 років чи менше. Усіх, хто якоюсь мірою опинився в обетах її системи. По якомусь слідчому і власне відділку треба звіт перед керівництвом про те, що в них от, певний, розкриваємось, певне є. І на тебе навішують десяток мобільних телефонів. І все, і сів. Тому ми мусимо боротися. Я буду захищати до кінця політв'язнів, поки жодного не залишиться. Але також я буду захищати і звичайних в'язнів, Бо це також свята справа, коли знущаються з людей безневинний. А якщо навіть і винний людина вона не має права за розвитися або ще якоїсь хвороби, або туберкульозом. І за рік, який там вона щось чинила, з якоюсь сигаретою з канофлею його впіймали, дали два роки, два відсиділа, і він вийшов туберкульозник через рік помер. Ми мусимо з цим боротися. Я знаю багато прикладів, коли звичайних інтелігентних людей готували в міліції і вони потім нічого не могли довести тільки тому, що вони опинилися в потрібний час чи в непотрібний час в непотрібному місці. Наша бордня триває цю систему. Я не вірю, що Шонка зараз нас почує, але все одно ми будемо про це кричати. Поки можна кричати, будемо кричати. Доведеться битися і настане час. Обов'язково будемо битися і змінимо звалимо цю кляту проклятущу систему. Тому що постане національна визвольна революція. І тоді закон буде діяти. Правда в цій країні станеться. Тому неважливо, що нас сьогодні небагато. Набагато більше виходить за політв'язні. Ви вийшли за звичайних ЗК, але це також українці. Дехто з них оступився, дехто і не оступився. Система його переламала. Ми мусимо їх захищати. Бо ми всі в Україні, брати і сестри. Ті, хто сидять, і ті, хто щось вчинили, вони також наші. Брати, наші сестри, залишати їх на самоті з системою, де вони безумовно програють. Це несправедливо, це не за якими законами. Сьогодні ми не велика громада, і так би мовити, мале коло. Я вірю, нас настане більше. Я вірю, зміниться ця країна. Тому ми сьогодні тут. Тому ми будемо виходити за кожного громадянина, якого образила ця система, якого принизив слідчі. Я, я... До кого не дослухалась прокуратура, бо в этом есть правда. И она сегодня с нами, а не на стороне цих покидков, которые ховаются за этими зверями. Спасибо за внимание. Слава Украине! Слава! Я хотел бы добавить вот еще что. Вы, я думаю, знакомы со мной по публикации известной, которая вышла после знаменитого фильма Лукьяновская, Лукьяновская тюрьма Константина Ус, Усова И я об этом написал Она так и называется Лукьяновка и Усов И здесь я хотел воспользоваться моментом И повторить то, что я там сказал Что э, самое главное для заключенного Сейчас это связь Связь это какая-то гарантия спасения. По отношению к системе, к нашей пенитенциарной системе, к нашему департаменту, нужно подходить не, не, с точки зрения презумпции его невиновности, когда нужно всего лишь доказать его виновность. Нет. А нужно подходить только с точки зрения презумпции его виновности, когда он должен оправдываться и доказывать свою невиновность. И даже если он будет оправдываться, а мы на него наседать, каким бы он чистым не казался, все равно мы сумеем отстоять всего лишь 30% от 100, от тех 100, которые есть, и 70% черного, мерзкого и человека ненавистнического будет оставаться за ним. Так вот я сейчас от, открыто здесь в устной форме заявлю, что я действительно против этого фильма, потому что фильм резанул, рубанул по-живому. Он рубанул по связи этих людей с нами, с правозащитниками. С объективными журналистами, чистыми объективными журналистами, у которых есть единственный канал для того, чтобы провести расследование и узнать. Его фильм ⁇ это всего лишь демонстрация возможностей журналистики. Для того, чтобы эту журналистику в последующем этот канал пресечь, зарубить на корню, и ничего подобного не произошло. Вот и все. Последняя информация с Лукьяновского СИЗО, если вы хотите знать, такова. За последнюю неделю люди испытали то, чего они не испытывали в течение последних нескольких лет. Тюрьму перевернули с ног на голову. Отбили все, что можно было отбить. И выходят люди и говорят, что они готовы дать интервью. Что происходит после этого фильма? Вы должны меня спросить о том, увеличатся ли тропы, увеличатся ли побои. И я вам отвечу, конечно увеличатся, потому что первый тезис, из которого, первый принцип, из которого исходит система, звучит как держать в темноте и неведении и только последующий принцип называется разделяй и властвуй сначала они режут связь а потом они позволяют по отношению к заключенным и ко всем тем с кем они занимаются Самый мрачный беспредел, о которой мы можем только подумать. И все эти тюрьмы, о которых я написал в этой статье, все их недостатки, весь их мрак, вся их кровь, сломанные ребра и сломанные судьбы, имеют, являются следствием только одного. Отсутствие полной связи с тех обществ, той тюрьмы, которая там, вот, запорожской тюрьмы, так называемый бублик, Харьковского централа, Днепропетровского СИЗО. Отсутствие связи, отсутствие информационных, информационных каналов этих СИЗО с нами, с журналистами и правозащитниками.